Нормально езжайте? Ёбаный, блядь. Заебись, блядь. И поехал. Блядь, ну куда ты едешь, сука, долбоёб, блядь, нахуй? Ты куда едешь? Не едешь, что ли? А чё? ты чё, блядь? Ты не видишь, что я велосипед? Блядь, ты чё такое? Чё такое? Ты не видишь, что я велосипед еду, блядь? Не можешь подождать, что ли? Да я стал... Чего? Чё ты, блядь, сделаешь, блядь? Ты чего, козлина, чего? Чего делаешь, блядь? Ты не видишь, кто, блядь, нахуй едет, блядь, на велосипеде? Извините, пожалуйста. Чего ты, блядь? Вы прекратите, молодой человек. Чего ты, мужчина, хочешь-то, блядь? Ничего, блядь, нахуй. Посмотри, блядь. Вот женщине скажи спасибо, блядь. Скажи женщине, блядь, спасибо, блядь. Твое счастье, блядь, баран, блядь. Ебанутый. Я записал на камеру, не волнуйся. Так и не вышло у нас встретиться, то мы собирались, не поехали, то поехали, да не доехали, то он мог, мы не могли, потом, ну,